нас закончилась охота. Такая охота была, можно сказать, очень быстрая. В течение часа нашел вот такого сомика. Ну, это, так скажем, очень хороший такой размер для нашей реки. Это не трофейный экземпляр, но хороший размерчик такой. В течение, не знаю, минут 40 начал только плавать, пока разнырялся. Встретил, взял один сомик, один выстрел. Такая вот быстрая охота. Что интересно, это новые места, и рыбы мелкой практически нет. В отличие от предыдущих мест, где было очень много рыбы мелкой, и там в основном был как бы судак. Здесь рыбы мелкой очень мало, но зато попадается вот такой вот красавчик. Всем привет! Вот такого сегодня красавчика взял. Что-то уже, наверное, покушал. Такой парень упитанный. Вот такой красавчик. Ну, пришлось, конечно, постараться, чтобы его найти. Приехал на те места, где я взял предыдущего сомика. Охота где-то проходила около 2,5-3 часов. Но опять же таки поражает то, что прозрачность такая не очень хорошая, какая-то взвесь стоит, муть. Ну, в этом месте глубины небольшие. Не знаю, будет ли тут вообще, может где-то ихняя такая корзинка стоит. Ну, попадались поодиночку, что тот одиночный, что этот одиночный. Ну вот, искал именно целенаправленно сома. Судака видел, ну так, небольшого не стрелял. Стрелял именно чисто по саму, и хотелось взять сама. Я нацеливался на сама, и вот один выстрел, один сом. И едем домой. Ну, осень продолжает радовать. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Не переключайтесь, дальше будет интереснее.